Мы олдскульные артисты, мальчиши, блядь, плохиши. Мы почти что как Sex Pistols, к пиву будем, а наши дым и вода, наша еда, дым и вода. Как шлюха ебаная. Спиртом дал мне салфетки спиртные, нахуй, ебаный, вот сейчас спиртом весь воняет, нахуй. Вообще проститутка ебаная. Пан Лёлик испугался бандитов, подбывается. Испугался. Кто первый еще испугался, нахуй? Вот руки от крови отмывают. Жалко было, правда. Мы сегодня имели честь познакомиться с магнитогорскими бандитами. Нас поставили на счетчик, да, 15-я бригада. Должны приехать и взять мзду. Отпустить нас на добру, на здорову. Нам, конечно, ведь не весело, но делаем вид, что нам весело. Как вы догадались, с вами капитан Улитка и мой подельник пан Лёлик. Он же штурман, блин, Шумахер, блин. Да, вроде легче стало. Теперь давай плакать. Да. Ну чё, нам как это, как... Да чё ты? Да я подушками помой, ёбаный. А все бандиты обнюхивать будешь? А вдруг нахуй нюхать начнут, нахуй, а у меня потом, нахуй. Пиздец, нахуй. Ну расскажи что-нибудь, как тебе работа дальнобойщиком? Вообще заебись, мне нравится. Особенно в Магнитогорске. Да нет, уж когда Сережа паникует, когда едет в Магнитогорск. Нет, у меня там паника началась уже позже. Нихуя, у тебя началась, когда мы потерялся ты, нахуй. Где я потерялся? По навигатору идет, нахуй, и боится, а мы не туда едем, нахуй. Он пиздит. Я не пизжу, я правду говорю. Ну чё, мы сейчас почаевничаем. На дежурство положим большой болт и ляжем спать. Будь что будет. Приедешь, может, 16-я бригада. Ну сегодня было достаточно весело. Мы сегодня покатались, заебись. Что, тебя не видно? Меня не видно? На, поснимай. Вот у меня теперь есть свой личный оператор. Да и вообще мы... знаешь, что мы сделаем, Лёха? Мы оденем очки, я очки, ты бороду, блядь. Приедет 16-я бригада, мы включим дурака, скажем. Кто не подъезжал к нам, спокойно. Все, и заплатим. Продадим тебя. Еще вчера на стоянке пан Лёлик искал платной любови. Вернее, он не искал, он задумывался о блуде. Но дальше задумчивости дело не пошло. Так что, как может быть спокойно, пан Лёлик хранил ей верность. Чаще пожаловаться. Пан Лёлик плакал, что везде дороги хреновые. Кроме этой. Да, кстати, дороги здесь заебательные. Ой, извиняюсь, хорошие. Только что платные. За то, что они хорошие. Да, видимо, они на эти деньги... О, я теперь понял, почему у них дороги, Лёх, хорошие. Мы за них платим, они их строят. Куда деньги девают? Вот оно. Где собака порылась. Ну все, мы пошли пить чай. Мы вчера пили чай. И сегодня будем пить чай. И тоже вечером. Да. Ну, Вчера мы в час ночи пили ты чай. покажи там окрестности хотя бы. Какие окрестности? Что там вокруг делаем? Ну там фуру Не кидают. поверишь, что мы в Магнитогорске. Да там нихуя не видно. Нифига не видно. Тогда завтра Что-то еще маленькое утром, как нас будут загружать. Или это, или четвертовать там. Как получится уже. Как карты, как говорится, лягут. Ну это он смеется, как обычно. Давай я теперь поснимаю. Все, хватит. Пора. Ну все, прощайся, пан Лёлик, со всеми. Пока-пока. Пока-пока. До завтра. Чиз там, или как там. Ну, свою голливудскую улыбку покажи там. Все, будем здравы, бояре, до утра.
did it again. I made you believe we're more than just friends. Oh baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious. Forced to lose all my senses, that is just so typically me. Oh baby, baby, oops, I did it again. I played with your heart, got lost in the game. Oh baby, baby, oops, you think I'm in love, that I sent from above. I'm not that innocent. You see, my problem is this: I'm dreaming away, wishing that heroes that